Слушай, Петро, если ты мне когда-нибудь покажешься около моей дочки, или хотя только под окнами ее, то слушай, Петро... Тата, ей-богу, не бей Петруся! Ей-богу, пропадут твои черные усы. Не будь я Терентий Кош. Прошу. Слава Иисусу, пан Корж, я к вам по делу. Известно, пан, зачем ходит к отцу, когда у него водится чернобровая дочка. Совет да любовь. Благословляю. Отдаю дочь. Thank you.
Пасаурюк приехал! Пасаурюк! Пасаурюк приехал! А ну подать сюда горилки! Да сними, хоть скажу! Видишь, как вспотел? Да не хочу! Отчего? Да не могу! Отчего? У меня такой нрав, что скину, вся пропью! Ох, Антихрист! Эй, хлопцы! Налейте попу водки! Будете гореть на том пусть свете! Пусть танцует с нами! И ты будешь гореть! А, ты еще и проповеди читаешь? А ну, поднимите попа на кура, хлопцы! Хлопцы, хлопцы! Не святотатствуйте! Не надо! Христианство! Люди! И что же наделается? Что же наделается? Микола! Петр! Нечипо! Ой, хлопцы, будете гореть! Будете гореть на том свете! Будете танцевать в пекле! А ну, волоките попа на грушу! Волоките его! Волоките его! Хлопцы, слезы. Не надо. Туда? Нет. Не полезу. Не полезу. Хлопцы, да я же немощный. Пресвятая Богородица, спаси нас. Сам, все. Лезу. Начинай куковать, святой отец, а я на тебя охотиться буду. Ку-ку. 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 Видит Бог Басаврюк, наложу на тебя церковное покаяние. Ку-ку. Ку-ку. Вот и безобразничаешь ты, и в церковь святую. Ку-ку. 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 И в церковь святую не ходишь. Ку-ку. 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 Слушай, поночи, кукуй лучше, да знай свое дело и не мешайся в другие. Кукуй, если не хочешь, чтобы козлиное горло твое было залеплено горячей кутьей. Гуляй, хлопцы! Эй, хлопцы! Эй, гуляй! Люди, каждого, кто якшается с басовряком, объявляю католиком и врагом церкви христианской и рода человеческого. Thank you.
Я думал, несчастный, идти в Крым, навоевать золото и с добром приехать к тебе, моя голубка. Да не бывать тому! Глаз мне добрый поглядел на нас. Будет же, будет, моя дорогая рыбка, будет у нас свадьба! Только и дьяков не будет на той свадьбе! Ворон черный прокрячет вместо попа надо мною! Гладкое поле будет моя хата, сизая туча моя крыша, орел выклюет мои карие очи, вынуют дожди казацкие косточки, и вихрь высушит их. Но что я? На кого? Кому жаловаться? Так уже видно, Бог велел. Пропадать так, пропадать. На черных морах, а в дождь на кропах. Ой, там зебрала, видна гола, та до кочмы улетет. Голытьба. На, пей. Знаю. Знаю, чего не достает тебе. Полно горе горевать, казак. Вот чего не достает тебе. Как звенит, как горит. А ведь и дело только одного потребую за целую гору таких цацок. Смотри, Петро, не прозевай. Одну только эту ночь цветет папоротник. Буду ждать тебя. О полночи в медвежьем овраге.
только зацветет папоротник, хватай его и не оглядывайся. Сохрани тебя нездешняя сила оглядываться, что бы тебе позади не чудилось. Петро, встанет перед тобой сейчас красавица. Делай все, что не прикажет, не то пропал навеки. Здесь, Петро, тут увидишь столько золота, что ни тебе, ни коржу и не снилось. Не видать тебе золота, пока не достанешь крови человечьей. Будет. А знаешь, Петро, Ивася цыгане украли. Какого Ивася? Гребите ровно, дети мои. Тогда мир и любовь будут в семье. Так говорит примета. Не пронеси их, не всколыхни их.
Такую кучу золота, а? Где? А чего вдруг в тот самый день, когда разбогатела, Басаврюк как в воду канул? А чего? А? Господи! Давай золото! Отдай, отдай! Давай мешок!
Гоп-гоп. Тора-тора. Петро, Петро, что ты делаешь? Ты ж хату сожжешь. Стой. Гоп-гоп-гоп-гоп. Тора-тора. Тора-тора. Гоп-гоп. Тора-тора. Гоп-гоп. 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 Тора-тора. Гоп-гоп. Тора-тора. Гоп-гоп. Славный конь. Славный конь. Гоп-гоп. Тора-тора. Гоп-гоп. Тора-тора. Гоп. Гоп-гоп. Слушай, скажи мне, какой у тебя конь? Моего коня цыгане украли. Хоп-хоп. Тора-тора. Хоп-хоп. Тора-тора. Хоп-хоп. Тора-тора. Откуда ты, мужичок? Чего ты пришел? Хоп-хоп. Моего коня цыгане украли. Хоп-хоп. Тора-тора. Петро! Петро! Выльем переполох. Это испуг в тебе. Узнаем, от чего случился он. Посмотри, что это? Дитя. Дитя. Нет. Забыл. Ты кто? Я Федорка. Куда идешь? За слезами Богородицы. Зачем тебе слезы Богородицы? Исцелить Петруча. Знаю, чего ты хочешь. Могу помочь твоему горю. Приходи ко мне вечером. Скинь, и иначе. Да вы куда, добрые люди? Наверное, груши трусить. Говорят, Петро, три мешка золотых груш натрусил. Да здесь же вода. Подай перевоз. Перевоз, вода. Давай перевоз. Перевоз. Разве ты не знал, откуда это золото? От меня не убежишь! Ку-ку! Ку-ку! Это не человек, это сатана, принявший человеческий образ для того, чтобы отрывать клады. А ведь клады не даются нечистым рукам. Ку-ку! Так вот он и приманит к себе молодцов. Ку-ку! Дядя Батька, мать звала ужинать. А что вы там наварили? Мать сказала, ничего. А хлеб есть? Откуда бы ему взяться? Нету. Ну ничего, ничего. Ты иди, не то тебя еще Петро зарежет.
А я тут погорцую с добрыми людьми. Утопите мешки в Днепре! Покайся перед людьми! От людей не убежишь! От себя не убежишь! От себя не убежишь! Успокойся. Чудится мне, что все сызнова приходит на ум. Кажется, сижу в шинке, несут мне водку, жжет меня водка. Милый! Хотим на мне водка! Thank you.
Да не смотри туда, не стоит. Лучше пей, пей. Животиком. С мельницы упал. Плохо. Не так уж и плохо. А что? Копейку нашел. Это хорошо. Не так уж и хорошо. А что? Потертое. Это плохо. Не так уж и плохо. А что? Орехов купил. Это хорошо. Да не очень. А что? Червивые. Это плохо. Да не так-то и плохо. А что? Кабан их поел. Это хорошо. Да не так-то и хорошо. А что? Волк кабана съел. Вспомнил! Муж мой, ты лето лежишь тут, встань мне наглядный сок. Протяни ручку свою, приподнимись, погляди хоть раз на свою бедорку, пошевели устами, вымолви хоть одно словишко. Почему ты такой холодный? Видно, не пекучи мои слезы, не в мочи согреть тебя. Похороните же меня, похороните вместе с ним. Засыпьте мне очи землею, надавите мне кленовые доски на белые груди. Успокойся, голубушка, успокойся. Я приведу бабу Ворожку, она тебе выльет переполох. Нет, нет. Никто мне не поможет. Никто не развеет горе моего. Не убивайся, голубка, его еще можно вернуть.
Собери все останки, что остались от него. Отнеси в Киев чудотворной иконе Богородицы. Плачет эта икона день и ночь. И если слезами Богородицы окропить останки, будет жив твой Петрусь. Не плачь, Богородица добрая, не плачь. И на твое горе хватит у нее слез. Неси прах в лавру. Проси слезу у Богородицы на тело Петра, на кости Петра, на душу Петра грешную. Thank you.
Почему Потемкин и кабака не танцуют? Верно, это ты им запретил. Я знаю свой народ. Они, как только солнце встает, сразу кабака танцуют и горилку пьют. То теперь правильно. Богородица добра, и на наше горе хватит у нее слез.
чудо! Чудо! Вот оно! Чудо! Чудо! Mm-hmm.